Привет! Это быстрая сводка битвы за дворец высшего зенита. Сильнейшие фракции находят вход в древнюю сокровищницу, но вместо объединения затевают безумную игру в предательство. Во-первых, манипуляции начинаются еще до бури. Расчетливый лидер Сяо Цзиньхань гениально ослабляет конкурентов, обманом отправляет сильных культиваторов исследовать абсолютно ложные руины. Зачем лезть в кровавую драку у главных ворот, если можно вежливо отправить врагов по неверному адресу? Ход настоящего гроссмейстера. Во-вторых, хитрость — лишь пролог к шокирующему удару в спину. Как только оставшиеся силы вместе взламывают барьер дворца, лидера конкурирующей секты внезапно заковывают в цепи. Его же собственные лейтенанты, тайно сговорившиеся с Сяо. Чистая мафиозная разборка. Дождались, пока босс сделает всю грязную работу по взлому сейфа, и тут же вонзили нож в спину. Наконец, идеальная позиция выжидания. Пока лидеры фракции рвут друг друга на куски прямо на пороге сокровищницы, Хань Ли тихо сидит в укрытии, незамеченный никем. Пусть гиганты истекают кровью и тратят все козыри, он просто дождется финала и спокойно заберет приз. Барьер пал, все союзы разбиты, путь к истинному могуществу открыт только для самых хитрых. А теперь слушаем дальше. Глава 481. Увлекательное зрелище. Увидев, как его щит сковал лед, выражение лица Фэн Тяньду слегка изменилось, и он немедленно сложил ручную печать, после чего его глаза озарил черный свет. Из его тела также хлынул яркий черный свет, еще быстрее окрашивая золотую клетку в черный цвет, а 7 золотых гвоздей начали выталкиваться из его тела с еще большей скоростью. Скорее, мастер дворца Ся. Мы не сможем сдерживать его еще долго. Поторопил Цитянься, выпуская из своих рук 2 вспышки черного света в золотую цепь, которую он держал. К этому моменту его лицо было ярко-красным, а на лбу выступил пот. Его руки также слегка дрожали, ясно указывая на то, что он уже выкладывался на полную, но все было тщетно, и то же самое относилось и к 3 другим золотым бессмертным. Фэн Тяньду оказался гораздо сильнее, чем они ожидали. На мгновение в глазах Ся Цзиньханя мелькнуло колебание, но он не мог просто упустить такую прекрасную возможность сразить Фэн Тяньду. Подумав об этом, в его глазах вспыхнул свирепый взгляд, и он двинулся вперед, оставляя за собой шлейф из снежинок. В то же время он 4 раза подряд пронзил мечом воздух, выпустив 4 полосы белой ци, которые, словно 4 белые змеи, устремились прямо к Фэн Тяньду. Однако, прямо в этот момент за спиной Ци Тянься возникла пространственная рябь, и из воздуха появилась черная, как смоль, рука. От руки исходил слабый черный туман, и она со скоростью молнии обрушилась на макушку Ся Цзиньханя. Ся Цзиньхань был крайне встревожен этой неожиданной переменой событий, и его тело озарило сверкающее белое сияние, когда он отчаянно отпрянул в сторону. Однако, все его внимание было сосредоточено на Фэн Тяньду, поэтому он среагировал на долю секунды позже и не смог полностью избежать черной руки. Рука с оглушительным треском обрушилась на его плечо, и Ся Цзиньхань слегка пошатнулся, прежде чем снова твердо встать на ноги неподалеку. Однако, его левое плечо было явно изуродовано, а на спине появился черный отпечаток ладони, источающий гнилостный запах. Одежда на его теле также быстро истлела, словно ее разъедала кислота, а почерневшая часть его кожи быстро некротизировалась под зловещий шипящий звук, и гниль быстро распространялась. Ся Цзиньхань сделал короткий вдох, сложив ручную печать, и его тело озарило белое сияние, и все снежинки вокруг него мгновенно закружились, образуя белый смерч, который сошелся на месте раны. В мгновение на черном отпечатке ладони образовался слой белого инея, предотвратив дальнейшее распространение гнили. В то же время он молниеносно развернулся, чтобы увидеть, кто на него напал, и был ошеломлен, обнаружив, что это никто иной, как Ци Тянься. В этот момент на лице Ци Тянься играла легкая улыбка, и он, казалось, совершенно не напрягался. Пока Ся Цзиньхань остолбенело стоял на месте, вокруг него из воздуха появились 8 цепей, и это были не что иное, как цепи законов, разделяющих источник. Зрачки Ся Цзиньханя резко сузились, и он поспешно открыл рот, выпустив белую нефритовую чашу, из которой хлынули бесчисленные золотые и серебряные руны, образовав золотую и серебряную сеть света, окутавшую все его тело. Однако, 8 черных цепей смогли беспрепятственно пройти сквозь золотую и серебряную сеть, прежде чем в мгновение исчезнуть в его теле. Все тело Ся Цзиньханя одеревенело, белый свет вокруг него быстро потускнел, а его аура начала стремительно ослабевать. Сразу же после этого за его спиной в одно мгновение появился Фэн Тяньду. 7 золотых гвоздей в его теле уже были полностью удалены, и он, казалось, полностью восстановился.
Из ладоней его рук выходили 8 черных цепей, другой конец которых терялся в пространстве. Очевидно, что это он выпустил 8 цепей законов, разделяющих источник, поразивших Сяо Цзиньханя. Сяо Цзиньхань издал яростный рев, и белый свет, исходящий от его тела, внезапно усилился, образовав полупрозрачный белый барьер на его коже. В результате скорость, с которой черные цепи проникали в его тело, значительно замедлилась. Прямо в этот момент, среди вспышки золотого света, появились 4 золотые цепи и обвили Сяо Цзиньханя. Это были те же самые цепи, которыми ранее сковывали Фэн Тяньду. К этому моменту черные руны на золотых цепях уже полностью исчезли, и они излучали ослепительный золотой свет, а также источали грозную ограничивающую силу. 4 золотые цепи быстро переплелись друг с другом, образовав ту же золотую клетку, что и раньше, но на этот раз в ней оказался пойманный Сяо Цзиньхань. В то же время Цитянсия и 3 других золотых бессмертных секты, падающей зари в мгновение ак, появились вокруг Сяо Цзиньханя и начали быстро складывать ручные печати. Наблюдавший за происходящим издалека, Хань Ли был слегка удивлен. Что эти люди делают? Разве они раньше не целились в этого старого зомби? Почему они внезапно начали атаковать Серебряную Бороду? Удивленно спросила Цзиньтун. Первая часть была спектаклем, и на самом деле все они замышляли против Серебряной Бороды. Его предали его собственные союзники, объяснил Хань Ли, и в его глазах мелькнуло понимание. Это как-то грустно, правда? Задумчиво произнесла Цзиньтун, слегка нахмурив брови. Пусть это будет тебе уроком, Цзиньтун. Никому не доверяй и всегда будь начеку, серьезным голосом сказал Хань Ли. Значит, я не могу доверять даже тебе? Спросила Цзиньтун, невинно моргнув. Хань Ли был немного ошарашен этим вопросом и раздраженно ответил: я, конечно, исключение. Как вы смеете предавать меня? Вы все заплатите за это своими жизнями. Холодно фыркнул Сяо Цзиньхань, сложил ручную печать, и над его рукой появилась ослепительно-белая светящаяся точка с бесчисленными белыми рунами, вспыхивающими внутри. Цитянсия и 3 других золотых бессмертных внезапно содрогнулись, и над их дантянями появился слой белого света, после чего над ними возникла огромная масса снежинок. На лице Сяо Цзиньханя появилась жестокая улыбка, и он уже собирался нанести смертельный удар, как вдруг над дантянями Цитянсия и остальных возникла вспышка черного света, и в каждой вспышке черного света появилась проекция черной цепи. Проекции цепей с силой хлестнули, и белый свет вокруг их дантяний мгновенно разрушился, словно яичная скорлупа, а огромная масса снежинок над ними также исчезла. «Невозможно!» — воскликнул Сяо Цзиньхань с изумленным выражением лица. «Ты думал, что такое грубое ограничение зарождающейся души подействует на совершенствующихся нашей секты падающей зари? Разве ты не знаешь, что моя техника демонического и неразделяющая источник специально нацелены на зарождающуюся душу?» Холодно усмехнулся Фэн Тяньду. Выражение лица Сяо Цзиньханя слегка омрачилось, и прежде чем он успел что-либо предпринять, вокруг него внезапно появились еще несколько фигур. Это были никто иные, как Даос Хуянь, Юнни и 2 золотых бессмертных расы Темного Юга. В глазах всех них пылал свирепый убийственный взгляд, и по их велению прямо к Сяо Цзиньханю устремились багровый летающий меч, синее летающее колесо и 2 золотых посоха. Увидев это, выражение лица Сяо Цзиньханя снова слегка изменилось, но он сохранил спокойствие и хладнокровие, и перед ним возник шар белого света. Все снежинки вокруг него мгновенно сошлись, образовав полупрозрачную стену из белого льда, которая излучала слабое сияние. На стене из льда танцевали бесчисленные белые руны, а внутри нее вспыхивали полосы белого света. Раздались 4 оглушительных удара, когда 4 бессмертных сокровища, выпущенные Дасом Хуянем и остальными, ударили по ледяной стене, и на стене мгновенно появилась серия трещин, после чего она полностью разрушилась, но 4 бессмертных сокровища также были успешно отбиты. Сразу же после этого Сяо Цзиньхань начал быстро произносить заклинания, и все снежинки вокруг него мгновенно сошлись к нему, образовав шар из белого льда размером более 30 метров, который заключил в себя и его самого, и золотую клетку. Золотая клетка и 8 черных цепей были заморожены в ледяном шаре, что сделало их совершенно неподвижными. Увидев это, Фэн Тяньду слегка нахмурился и щелкнул пальцем по воздуху, выпустив черный длинный меч, который превратился в полосу черного света длиной в несколько сотен метров, прежде чем с грозной силой ударить по ледяному шару. Раздался оглушительный удар, и на ледяном шаре появился разрез длиной более 30 метров, но не очень глубокий. Однако полоса черного света меча также была отбита, и она снова превратилась в черный змеевидный летающий меч, который начал кружить над головой Фэн Тяньду. На поверхности меча появился слой белых ледяных кристаллов, а черный меч-свет, исходящий от него, стал довольно неустойчивым, указывая на то, что его духовная природа была повреждена.
Увидев это, выражение лица Фэн Тяньду слегка омрачилось, и он взмахнул рукавом, выпустив вспышку черного света, которая исчезла в летающем мече. Черный летающий меч извивался и корчился, как дух змей, и белые кристаллы на его поверхности быстро разрушились, вернув его в нормальное состояние. Тем временем все присутствующие золотые и истинные бессмертные собрались вокруг Цитянся. Троица Аоян Куйшаня ничуть не удивились, увидев это, и не выказали никакого желания попытаться освободить Сяо Цзиньханя. Вместо этого все они поднялись в воздух и начали осматривать окрестности, словно несли караульную службу. Внутри ледяного шара Сяо Цзиньхань с совершенно бесстрашным выражением лица оглядел всех своих нападающих и сказал: «Я полагаю, дворец Небесного Потока тоже замешан в этом, верно?» По дороге сюда Ло Цинхай под надуманным предлогом отвел всех моих подчиненных. Теперь, когда ваш план удался, почему бы ему не выйти, услышав это, все немного смутились. Похоже, произошло недоразумение, мастер дворца Сяо. На самом деле мы придумали этот план спонтанно и не вступали в сговор с Дворцом Небесного Потока. Однако, похоже, даже небеса на нашей стороне, и великий хозяин дворца Ло, безусловно, спас нас от многих проблем, отведя ваших подчиненных, усмехнулся Цитянся. Сяо Циньхань, с тех пор, как ты захватил Северный Ледниковый дворец бессмертных, ты был ничем иным, как угрозой для нашего региона бессмертных, набрасываясь на все главные секты, обладающие силой противостоять тебе, ради собственной выгоды. Ты уже уничтожил Пылающего дракона, а теперь пытаешься сделать то же самое с нашей сектой Падающей Зари. Это тот день, когда ты получишь по заслугам. Заявил Фэн Тяньду с холодным взглядом, а все остальные также свирепо смотрели на Сяо Цзиньханя с яростным убийственным намерением. Увидев это, Сяо Цзиньхань слегка нахмурился и заявил холодным голосом: «Я мастер Северного Ледникового дворца бессмертных. Если вы посмеете причинить мне вред, Небесный двор покарает вас всех. Никому из вас не удастся скрыться от посланников, отправленных отомстить за меня, верно? Мы не смели трогать тебя в Северном Ледниковом регионе бессмертных, но здесь, в бессмертном поместье Адского Мороза, кто об этом узнает?» Холодно усмехнулся Даос Хуянь. Глава 482. Продолжаем наблюдать. Кто ты такой? Не припомню, чтобы мы встречались раньше. Между нами точно нет никакой вражды. Полагаю, ты сейчас скрываешь свое лицо. Почему кто-то с твоим уровнем совершенствования не смеет даже показаться? Каковы твои скрытые мотивы? Спросил Сяо Цзиньхань, повернувшись к Даосу Хуяню. Все остальные также обратили свои взгляды на Даоса Хуяня и Юньни с оттенком подозрения в глазах, услышав эти слова. В ответ выражение лица Даоса Хуяня осталось неизменным, и он не проявил никакого желания отвечать. Не поддавайтесь безосновательным обвинениям Сяо Цзиньханя, собратья Даосы. Он уже выдохся и просто пытается выиграть время, чтобы оттянуть неизбежное. Внезапно произнесла пожилая женщина из расы Темного Юга резким и неприятным голосом. Верно. Мы все должны атаковать одновременно, чтобы покончить с ним раз и навсегда. Если мы позволим ему сбежать, нам больше не будет места в Северном Ледниковом регионе бессмертных, заявил Фэн Тяньду с решительным блеском в глазах. Сердца всех присутствующих дрогнули, услышав эти слова, а жажда убийства в их глазах стала еще более явной. Фэн Тяньду глубоко вздохнул, затем сложил ручную печать, и из его тела вырвался яркий черный свет, распространяясь во все стороны и формируя черный духовный домен размером почти 30 километров, охватив Сяо Цзиньханя. По духовному домену распространилась волна мощных ограничивающих сил закона, обездвиживая все внутри него. Даос Хуянь и остальные были застигнуты врасплох, и они также почувствовали, что их пригвоздило к месту, что делало любое движение чрезвычайно трудным, а циркуляция их бессмертной духовной силы также значительно замедлилась. Однако, это ощущение длилось всего мгновение, прежде чем исчезнуть, к большому облегчению всех присутствующих, но оно также вселило в них чувство страха перед Фэн Тяньду. Пещера, в которой находился Ханьли, была очень далеко от места битвы, поэтому она не была охвачена черным духовным доменом, но он все еще мог ощущать исходящие от нее флуктуации силы закона. Кажется, этот домен даже больше, чем у Цуйлин. Размер духовного домена был важным показателем силы совершенствующегося, поэтому казалось, что Фэн Тяньду был еще более грозным, чем Цуйлин. Окутанный черным доменом Фэн Тяньду, белый свет, исходящий от тела Сяо Цзиньханя, мгновенно потускнел, а свет внутри его шара белого льда также значительно уменьшился. В то же время черные цепи в его теле внезапно снова засияли, словно резонируя с черным духовным доменом. Выражение лица Сяо Цзиньханя стало еще мрачнее, увидев это. Тем временем все остальные присутствующие также пришли в движение. Яркий серый свет вырвался из тела Цитянся, распространяясь наружу и формируя серый духовный домен в мгновение ак.
Этот серый домен был намного меньше, чем у Фэн Тяньду, но ее серый свет был окрашен безжизненным желтым цветом, и повсюду распространялся тошнотворный запах гнили и разложения. Более того, по пространству внутри духовного домена распространялись ряби, видимые даже невооруженным глазом, как будто само пространство разъедалось. Духовный домен быстро распространился, охватив всех присутствующих, но, конечно, никто, кроме Сяо Цзиньханя, не пострадал. Частично это было связано с тем, что Цитянься контролировал силы закона в своем духовном домене таким образом, чтобы они не влияли на его союзников, а другим фактором было то, что его уровень совершенствования был значительно ниже, чем у Фэн Тяньду, и все остальные уже направили свои собственные силы закона, чтобы защитить себя. Почти в то же самое время Даос Хуянь сложил ручную печать, и над его телом возникла вспышка ярко-красного света, формируя ряд палящих багровых огненных шаров. Багровый свет быстро вырвался наружу во все стороны, формируя огненный духовный домен, который также охватил Сяо Цзиньханя. Тем временем пожилая женщина из расы Темного Юга взмахнула своим золотым посохом, и из ее тела также вырвалась вспышка багрового света, формируя еще один огненный духовный домен. За пределами этих четырех никто из остальных золотых бессмертных не высвободил свои духовные домены, но все они призвали различные бессмертные сокровища и духовные сокровища, чтобы бомбардировать Сяо Цзиньханя атаками. Оказавшись в окружении сразу 4 вражеских духовных доменов, Сяо Цзиньхань помрачнел, а духовный свет, исходящий от его тела, также значительно потускнел. Однако он не проявил страха перед лицом шквала надвигающихся атак, и белый свет начал кружиться в его глазах, формируя пару белых вихрей, которые непрерывно вращались. Вспышка яркого белого света появилась над его телом, прежде чем распространиться наружу, быстро формируя белый духовный домен, который был немного больше, чем у Фэн Тяньду. Порывы белого ледяного ветра проносились по духовному домену, наполняя все пространство леденящей душу аурой. Оказавшись в белом духовном домене, все, кто окружал Сяо Цзиньханя, невольно содрогнулись, их зубы начали стучать, а их тело, бессмертная духовная сила и души были заключены в ледяную мощь. Фэн Тяньду и другие золотые бессмертные смогли окутать себя собственными силами закона, чтобы отразить часть этой ледяной мощи, но истинные бессмертные не смогли сделать то же самое, и все они были заморожены в мгновение ока. Все призванные духовные сокровища и бессмертные сокровища также были заморожены в глыбы льда, и многие из них начали падать с неба. Несмотря на то, что истинные бессмертные секты падающей зари были заморожены, над их телами возникли слои защитного духовного света, чтобы гарантировать, что их жизни не будут подвергаться опасности в ближайшее время. Истинные бессмертные расы Темного Юга были немного слабее, и тот, у кого был самый низкий уровень совершенствования среди них, был убит на месте невыносимой ледяной аурой. Выражение лица пожилой женщины мгновенно изменилось, увидев это, и она взмахнула рукой, выпуская вспышку красного света, которая подхватила остальных истинных бессмертных расы Темного Юга, прежде чем отправить их в полет. Фэн Тяньду также взмахнул рукавом, выпуская вспышку черного света, которая унесла с собой всех истинных бессмертных секты падающей зари. В столкновении духовных доменов и сил закона истинные бессмертные были не более чем пушечным мясом. Все это произошло в мгновение ока, и на бессмертных сокровищах, призванных золотыми бессмертными, появился слой белых ледяных кристаллов, что значительно замедлило их, но все они все еще неслись к Сяо Цзиньханю. Несколько бессмертных сокровищ ударили по шару белого льда вокруг Сяо Цзиньханя, и он слегка задрожал, но смог выдержать удары. Сяо Цзиньхань не обращал внимания на то, что происходило снаружи, и начал произносить заклинание, в то время как в его глазах вспыхивал духовный свет, и вокруг него появились 8 полупрозрачных нитей, прежде чем обернуться вокруг окружающих черных цепей. Слой белого света мгновенно появился на поверхности черных цепей, и ограничивающие силы закона внутри них были подавлены еще больше. Затем Сяо Цзиньхань схватился за черные цепи, прежде чем сильно потянуть их, и все они мгновенно вырвались из его тела. Когда эти черные цепи были удалены, цвет его лица мгновенно значительно улучшился. Как и ожидалось от мастера Северного Ледникового Дворца Бессмертных, он смог освободиться от моих цепей закона, разделяющих источник, даже находясь под воздействием сразу 4 духовных доменов. Однако твои усилия тщетны. Холодно усмехнулся Фэн Тяньду, взмахнув рукавом и мгновенно притянув черные цепи обратно к себе. В то же время он поднял другую руку, прежде чем разжать пальцы, и из кончиков его пальцев вырвались 5 стручков черного света. Весь черный свет внутри духовного домена мгновенно устремился в стручки черного света, и они сразу же резко увеличились в размерах, прежде чем слиться в один черный вихрь размером в несколько десятков метров. Из вихря вырвалась волна колоссальных колебаний силы закона, и Фэн Тяньду указал на него пальцем, отправляя его в сторону Сяо Цзиньханя со скоростью молнии.
В мгновение черный вихрь появился прямо перед Сяо Цзиньханем, затем взорвался без какого-либо предупреждения, выпуская бесчисленные струи черного света, которые пронзили воздух, чтобы ударить по шару белого льда вокруг него. В то же время за ним возникла огромная серая проекция ладони среди вспышки серого света, и она обрушилась вниз, испуская грозную ауру разложения. Проекцию ладони выпустил никто иной, как Цитянься, который появился позади Сяо Цзиньханя с холодным взглядом. В то же время красный свет вспыхнул по обе стороны от Сяо Цзиньханя, и Даос Хуянь и пожилая женщина появились один за другим, причем первый владел гигантским багровым мечом, а вторая управляла огненной проекцией дракона. Оба испускали колоссальные колебания силы закона огня, когда они ударили по шару белого льда, и перед лицом этого разрушительного шквала атак на поверхности шара льда мгновенно появилось бесчисленное множество трещин. Сразу же после этого он яростно взорвался, прежде чем быть полностью затопленным черным, серым и красным светом. Сяо Цзиньхань выстрелил из взрыва света в мгновение ока, но его одежды были изорваны в клочья, а половина его тела была залита кровью, что придавало ему очень растрепанный вид. Прямо в этот момент перед ним, без предупреждения, появился еще один черный вихрь, и он подхватил его тело, как гигантский черный рот. В результате Сяо Цзиньхань был мгновенно остановлен, затем начал непроизвольно двигаться в соответствии с вращением вихря. Сразу же после этого Фэн Тяньду появился перед Сяо Цзиньханем в мгновение ока, и он взмахнул рукавом, объявляя: «Твоя судьба решена, Сяо Цзиньхань». Из его руки вырвалась грозная черная проекция меча, и она обрушилась на Сяо Цзиньханя с огромной силой, разрубив его тело на две части в мгновение ока. Черт, я вроде как болела за него. Ну что ж, по крайней мере, это означает, что теперь у меня будет его зарождающаяся душа. Я ее схвачу, сказала Цзиньтун, готовясь выскочить из пещеры вдалеке. Подожди. Крикнул Ханли, и его рука выстрелила вперед, как молния, хватая Цзиньтун за ее маленькую золотую косу. «Эй, ты обещал, что я получу несколько зарождающихся душ стадии Золотого Бессмертного». Запротестовала Цзиньтун, пытаясь вырваться из схватки Ханли, но безуспешно. «Продолжай наблюдать, представление только начинается», — сказал Ханли. Внутри долины на лице Фэн Тяньду появилась слабая улыбка при виде разделенного тела Сяо Цзиньханя, но в следующее мгновение его улыбка резко оборвалась. Как оказалось, никакая зарождающаяся душа не вылетела из двух половин тела Сяо Цзиньханя. Более того, его останки превратились в пару полупрозрачных ледяных статуй, которые разлетелись на частицы белого света, хлынувшие в окружающий белый духовный домен. Глава 483. Дух домена. Когда ледяная статуя рассыпалась, шар белого света возник из воздуха перед горным склоном, примерно в полукилометре от Фэн Тяньду и остальных. Шар начал вращаться, поднимая снежинки вокруг в безумном вихре. В мгновение ока эти снежинки сошлись, образовав ледяную глыбу высотой около 3 метров. Затем глыба взорвалась, открыв Сяо Цзиньханя, выглядевшего еще более бледным, чем прежде. Несмотря на то, что он выглядел немного потрепанным, духовный домен, который он создал, все еще не исчез. При ближайшем рассмотрении можно было заметить, что белый свет в непосредственной близости от его тела был особенно плотным, образуя полупрозрачный защитный барьер, который сдерживал силу 4 противостоящих духовных доменов. Фэн Тяньду обратил свой взгляд на Сяо Цзиньханя, холодно фыркнул и сложил ручную печать. Гигантский черный меч перед ним мгновенно закружился, прежде чем превратиться в бесчисленные черные проекции мечей, которые устремились к Сяо Цзиньханю, словно бушующая волна. Все остальные золотые бессмертные также мгновенно бросились в погоню за Сяо Цзиньханем, обрушивая на него собственные атаки. Гигантская серая проекция ладони, огромный огненный меч и багровый огненный дракон снова устремились к Сяо Цзиньханю, и на этот раз они были еще более грозными. Что касается остальных золотых бессмертных, у них не было собственных духовных доменов, поэтому их мобильность была значительно ограничена духовным доменом Сяо Цзиньханя, и в результате они значительно отставали. Хотя Сяо Цзиньхань выглядел немного изможденным, он не проявлял никаких признаков паники, устремляясь вниз полосой белого света. Приземлившись, он остался стоять на месте, подняв голову и глядя на Фэн Тяньду и остальных. Все небо над его головой уже было заполнено духовным светом, и множество так обрушилось на него. В этот момент из-под земли раздался оглушительный грохот, и внезапно из земли вырвалась белая каменная колонна высотой в несколько сотен метров. Раздались еще 4 оглушительных грохота, когда появились еще 4 белые каменные колонны, образовав круг вокруг Сяо Цзиньханя. 5 каменных колонн были полупрозрачного белого цвета, словно выкованы из ледяных кристаллов, и были усеяны бесчисленными странными узорами. Более того, на колоннах были вкраплены многочисленные светящиеся белые камни, которые непрерывно мерцали, как глаза.
Из 5 каменных колонн вырвался сияющий белый свет, который быстро соединился, образуя белый световой барьер, охватывающий Сяо Цзиньханя. Все атаки, выпущенные Фэн Тяньду и остальными, с грозной силой ударили по белому световому барьеру, заставляя его деформироваться и дрожать, а руны на его поверхности кружились и бурлили. Казалось, что световой барьер может разрушиться в любой момент, но в конечном итоге он смог удержаться, к большому удивлению Фэн Тяньду и остальных. Вдалеке, в пещере, Хань Ли не был особенно удивлен, увидев, как Сяо Цзиньхань вырвался из духовных доменов своих 4 противников. В конце концов, он осмелился прийти сюда один, значит, он должен был быть готов. Как и следовало ожидать от мастера Северного Ледникового Дворца Бессмертных, у него были припрятаны несколько спасительных козырей. Однако, то, что действительно вызвало у него удивление, был вид каменных колонн, появившихся вокруг Сяо Цзиньханя. 5 каменных колонн слегка дрожали, и духовный свет, который они излучали, становился все более ярким. Внутри духовного света, как снежинки, кружилось бесчисленное множество белых рун, прежде чем слиться с духовным доменом Сяо Цзиньханя. В результате духовный домен быстро расширился, и в мгновение ока ее площадь увеличилась вдвое. Это было довольно тревожно для Хань Ли, поскольку пещера, в которой находились он и Цзиньтун, теперь также была охвачена духовным доменом. Кроме того, все истинные бессмертные секты Падающей Зари и расы Темного Юга, а также троица Ауяна Куйшаня также были поглощены духовным доменом. Духовный домен не только увеличилась в размерах, но и ледяная ци внутри нее быстро становилась все более плотной, как и снежинки, кружащиеся в воздухе, а мощь сил закона льда внутри домена также примерно удвоилась. Внутри духовного домена скалы долины мгновенно покрылись толстым слоем ледяных кристаллов, а на земле появился слой снега. В мгновение ока вся территория в радиусе десятков километров вокруг долины превратилась в мир льда и снега. В то же время на телах Фэн Тяньду и остальных появился слой ледяных кристаллов, и они мгновенно превратились в ледяные статуи. Истинные бессмертные вдали пострадали еще больше. Они только-только оттаяли после того, как их выбросило из духовного домена Сяо Цзиньханя, и теперь они снова замерзли, причем даже их выражения лиц застыли. Однако, сразу же после этого внутри ледяных кристаллов, в которые превратились Фэн Тяньду и остальные золотые бессмертные, начали появляться огни разных цветов. Ледяные кристаллы, в которые они были заключены, быстро разрушились, но все они выглядели слегка бледными. Ауян Куйшань и другие даосы знали, что больше не могут оставаться пассивными наблюдателями, и также спустились вниз, чтобы присоединиться к Фэн Тяньду и остальным. Тем временем для всех истинных бессмертных это стало последней каплей, и все они быстро замерзли насмерть. Фэн Тяньду и остальные были в ярости, увидев это, но у них было слишком много забот, чтобы беспокоиться об этих истинных бессмертных. Что это за 5 колонн? Я никогда не слышал ни о чем, что могло бы так радикально усилить мощь духовного домена. И когда он вообще успел их установить? Спросил Цитянься с ошеломленным выражением лица. Все остальные обменялись недоуменными взглядами и, очевидно, были также озадачены. Даже Фэн Тяньду, казалось, понятия не имел, что это за колонны. Несмотря на то, что у них было численное преимущество, их аура была полностью подавлена. Вы думали, что я был совершенно не в курсе вашего маленького заговора? Я просто подыгрывал, чтобы заманить вас всех и сразить одним махом. Сегодня здесь умрете вы, а не я», — заявил Сяо Цзиньхань холодным голосом. Услышав это, выражение лиц всех присутствующих слегка изменилось. В этот момент весь духовный домен Сяо Цзиньханя снова начал сотрясаться, постепенно подавляя остальные 4. На лицах Фэн Тяньду и остальных мгновенно появилось мрачное выражение, и все они направили свои искусства совершенствования, пытаясь усилить свои духовные домены, чтобы сдержать домен Сяо Цзиньханя, но безуспешно. Это невозможно. Как это ограничение может настолько увеличить мощь духовного домена Золотого Бессмертного? Пробормотал Фэн Тяньду себе под нос, нахмурившись. Как только его голос стих, в воздухе над 5 каменными колоннами появился шар белого света, и вокруг него появилось бесчисленное множество белых полос света, прежде чем сойтись к нему. Шар света мгновенно начал быстро расширяться, превращаясь в гигантскую белую фигуру высотой более 30 метров. Верхняя половина гигантской фигуры принадлежала мужчине, но нижняя половина была ничем иным, как облаком полупрозрачного белого тумана, который непрерывно клубился, и вся фигура излучала поразительно грозную ауру закона. Это дух домена. Его духовный домен был возведен на 3-й уровень, стадию духовной формы. Воскликнул Фэн Тяньду мрачным голосом. Услышав это, выражение лиц всех присутствующих мгновенно резко изменилось. Дух домена обратил свой взгляд на Фэн Тяньду и остальных, и его глаза были ясными и чистыми, ничем не отличаясь от глаз обычного человека.
Одним взмахом рукавов духовный домен вокруг него мгновенно начал бурлить, и бесчисленные снежинки сошлись вокруг него, непрерывно кружась, чтобы затопить все его тело. В мгновение сформировалась огромная белая ледяная волна, которая с грозной силой устремилась к Фэн Тяньду и остальным. Еще до того, как гигантская ледяная волна достигла их, на всех присутствующих уже обрушилась волна ужасающих сил закона льда, которая охватила слишком большую площадь, чтобы от нее можно было уклониться. Все пространство было заключено в слой белых ледяных кристаллов, и Фэн Тяньду и остальные были заморожены внутри него. Сразу же после этого из их тел вырвался духовный свет разных цветов, чтобы разрушить окружающие ледяные кристаллы, и Фэн Тяньду заявил: «Не сдерживайтесь больше, собратья даосы. Иначе мы действительно умрем здесь». Говоря это, он взмахнул рукавом, и его черный меч мгновенно выстрелил в воздух, создавая бесчисленные идентичные черные проекции мечей, которые сошлись, образуя море черных мечей, чтобы противостоять ледяной волне. Все остальные также призвали все свои бессмертные сокровища, чтобы поддержать море черных мечей, тем самым еще больше усилив его, когда оно устремилось к ледяной волне. Внутри пещеры Хань Ли и Цзинь Тун также пострадали от духовного домена Ся Циньханя, и оба они мгновенно превратились в пару ледяных статуй. По всему телу Хань Ли распространилась волна леденящих душу сил закона льда, вызывая у него мучительную боль. В то же время его бессмертная духовная сила также замерзла, и ее циркуляция замедлилась до минимума. Хань Ли сталкивался с силами закона льда в прошлом, во время своей битвы с Хань Цу в море черного ветра, но по сравнению с Ся Цзиньханем силы закона льда Хань Цу были подобны свече рядом с солнцем. Сразу же после этого над всем телом Хань Ли в мгновение возник золотой световой барьер, и из золотого светового барьера вырвалась волна сил закона времени, чтобы сдержать большую часть вторгающихся сил закона льда. В то же время из его тела вырвалась волна грозной силы, чтобы разрушить ледяные кристаллы вокруг него, и он остался невредимым после этого краткого испытания. Хотя силы закона льда Ся Цзиньханя были чрезвычайно грозными, он смог избежать ранений благодаря своему невероятно мощному физическому телу. Тем временем слой ледяных кристаллов вокруг Цзинь Тун также разрушился посреди вспышки золотого света, после чего она обратила свой взгляд на 5 каменных колонн вдалеке с гневным выражением на лице. Ее физическая конституция превосходила даже конституцию Хань Ли, поэтому она, естественно, тоже осталась совершенно невредимой, но подвергнуться воздействию сил закона льда Ся Цзиньханя было для нее очень болезненным опытом. В следующее мгновение над ее телом возник сияющий золотой свет, и сердце Хань Ли пронзило дурное предчувствие, и он поспешно крикнул: «Цзинь Тун, подожди!» Однако, прежде чем он успел закончить фразу, Цзинь Тун уже исчезла. Его брови плотно нахмурились, он в раздражении топнул ногой, а затем также внезапно исчез. Глава 484. Противостояние духу домена. Раздался оглушительный грохот, когда белая ледяная волна Ся Циньханя столкнулась со встречной волной бессмертных сокровищ, в результате чего произошла грандиозная битва. Вся долина задрожала и заколыхалась, а на покрывавшем землю слое льда появилось бесчисленное множество пересекающихся трещин. К счастью, вся долина уже была заморожена льдом, созданным духовным доменом Ся Циньханя, который был гораздо прочнее обычного льда. В противном случае вся эта область была бы полностью разрушена после такого грозного столкновения. И все же долина начала разрушаться, и долго она не продержится. Ледяная волна яростно задрожала, прежде чем взорваться и превратиться в бескрайнее пространство снежинок, которые разлетелись во всех направлениях. Волна бессмертных сокровищ также была уничтожена, и каждое бессмертное сокровище в ней было покрыто толстым слоем льда, который значительно ограничивал их духовную природу. В этот момент из кружащегося льда и снега выстрелила белая фигура, и это был никто иной, как белый дух домена. Дух домена набросился на ближайшего золотого бессмертного, которым оказался тучный пожилой мужчина из секты падающей зари. На кончиках пальцев духа вспыхнул белый свет, после чего все его ногти удлинились до нескольких десятков сантиметров, напоминая набор острых мечей, и вонзились в голову старика. Увидев это, старик мгновенно изменился в лице и отпрянул назад, открыв рот и выпустив красный летающий кинжал, который в мгновение увеличился в несколько раз по сравнению со своим первоначальным размером. На кинжале был выгравирован чрезвычайно реалистичный рисунок феникса, который излучал сияющий белый свет. Старик сложил ручную печать, и феникс внезапно расправил крылья, словно ожил, и все его тело излучало ослепительный красный свет. Над летающим кинжалом вспыхнули языки багрового пламени, образовав огненную проекцию феникса, которая, излучая грозные колебания силы закона огня, устремилась к белому духу домена. Дух домена не пытался уклоняться, и из его правой руки вырвался сияющий белый свет, когда он протянул ее прямо к проекции феникса. Огненный феникс мгновенно издал мучительный вопль, прежде чем исчезнуть в небытие, а летающий кинжал оказался в хватке духа домена.
Он был мгновенно заключен в толстый слой белого льда, что сделало его совершенно неподвижным. Круглолицый старик был поражен, увидев это. Красный летающий кинжал не казался таким уж замечательным, но на самом деле был одним из его самых мощных сокровищ. Он был очищен с использованием останков истинного духа Феникса, которые он случайно нашел, и был способен высвобождать чрезвычайно грозное истинное пламя Феникса, но перед лицом духа домена он выглядел как игрушка. Затем белый дух домена молниеносно взмахнул левой рукой, выпустив 5 струй белого ледяного света, которые в мгновение ока появились перед тучным стариком. Старик был очень встревожен этим и поспешно потер руки, прежде чем сунуть ладони в собственное тело. Вокруг него мгновенно возникло несколько защитных световых барьеров разных цветов, и он отодвинулся назад так быстро, как только мог. Однако защитные световые барьеры не смогли противостоять 5 струям ледяного света и были легко разорваны. На лице старика мгновенно появилось выражение тревоги и ужаса. В этот момент сбоку выстрелила вспышка серого света, которая затем превратилась в гигантскую серую руку, сумевшую сдержать 4 струи ледяного света, но одна из них все же смогла проскользнуть сквозь щели и пролететь мимо левой руки старика. Рука была мгновенно ампутирована у плеча, прежде чем упасть с неба глыбой льда. Из раны не хлынула кровь. Вместо этого она была покрыта слоем белых ледяных кристаллов, которые начали быстро распространяться на другие части его тела. Старик немедленно призвал лазурный талисман, сохранившийся рукой, прежде чем приложить его к ране. Талисман мгновенно взорвался, образовав шар зеленого света, который окутал рану, и распространение ледяных кристаллов значительно замедлилось. В то же время старик продолжал отступать назад, пока не оказался на относительно безопасном расстоянии от белого духа домена. Дух немедленно бросился в погоню, но прямо в этот момент серая рука увеличилась примерно вдвое по сравнению со своим первоначальным размером посреди вспышки черного света, а затем молниеносно схватила духа домена. В то же время издалека выстрелили гигантская белая печать, лазурное нефритовое кольцо и серый нефритовый скипетр. Это были бессмертные сокровища 3 других золотых бессмертных секты падающей зари, и они с грозной силой ударили по духу домена, в результате чего он взорвался бескрайним пространством белого света. «Ты в порядке, старейшина Янь?» — спросил Цитянься, появившись рядом с тучным стариком, прежде чем указать на него пальцем, и из кончика его пальца выстрелил алый талисман, излучая слабые колебания силы закона огня, когда он превратился в шар красного света, который исчез в теле старика. На ране на его плече мгновенно появился слой пульсирующего красного света, чтобы отразить вторгающиеся ледяные кристаллы. «Я в порядке. Не ожидал, что этот дух домена окажется таким сильным. Спасибо, что спас меня, мастер секты», — ответил тучный старик. Дух домена может черпать всю силу закона из духовного домена, поэтому он не менее грозен, чем сам Ся Цзиньхань. Будьте начеку, все. Отныне я не смогу защитить вас всех, мрачным голосом сказал Цитянься. Услышав это, на лицах всех совершенствующихся секты падающей зари появилось мрачное выражение, но они быстро поняли, что им нечего бояться, поскольку дух домена только что был уничтожен. Учитывая, насколько сильным был дух домена, наверняка создать его было нелегко, поэтому им не нужно было беспокоиться об этом в обозримом будущем. Однако, прямо в этот момент бескрайнее пространство белого духовного света, на которое распался дух домена, внезапно начало сходиться к одной точке, и посреди вспышки белого света появился еще один дух домена, к большому шоку и ужасу всех присутствующих золотых бессмертных. Одним взмахом рукава духа домена все снежинки внутри духовного домена снова начали кружиться и бушевать, образуя еще одну грозную ледяную волну, которая была даже больше, чем предыдущая. Все немедленно приготовились противостоять ледяной волне, но перед ними в мгновение ока появился Фэн Тяньду. Духа домена не так-то просто уничтожить. Идите и уничтожьте эти 5 каменных колонн. А я пока сдержу его. Произнося эти слова, Фэн Тяньду излучал сияющий черный свет, и из черного духовного домена вокруг него мгновенно вырвалось бесчисленное множество вспышек черной ци. В то же время он начал читать заклинание, выпуская цепочку печатей заклинания, и внутри черной ци появилась серия черных цепей. Вся черная ци мгновенно сошлась в одной точке, образовав гигантскую черную гору, которая встала прямо на пути ледяной волны. Раздался оглушительный взрыв, черная гора яростно задрожала, как и цепи вокруг нее, многие из которых разорвались, но ледяная волна все же была сдержана. Фэн Тяньду вгляделся в ледяную волну, и в его глазах вспыхнул черный свет, когда он сунул ладонь в черную гору. Над горой также вспыхнул черный свет, и из нее выстрелила серия цепей, прежде чем молниеносно вонзиться в ледяную волну, чтобы связать белого духа домена. Увидев это, выражение лиц всех присутствующих немного смягчилось, и они немедленно устремились вниз, к каменным колоннам.
Изнутри белого светового барьера в центре каменных колонн раздался холодный фирк, и бесчисленные вспышки белого света сошлись со всех сторон, образуя грозную белую сеть, которая устремилась к ним. Из сети мгновенно вырвалась волна невероятно грозных сил закона льда, и все знали, что окажутся в огромной беде, если попадут в эту сеть. Поэтому они немедленно остановились, а затем разделились посередине, пытаясь обойти сеть. Однако белая сеть резко расширилась, мгновенно увеличившись в несколько раз по сравнению со своим первоначальным размером, чтобы снова остановить их. Цитянься открыл рот и выпустил вспышку серого света, среди которой было 4 или 5 серых нитей закона, которые исчезли в сером нефритовом скипетре. Скипетр мгновенно начал ярко светиться и увеличился в несколько десятков раз по сравнению со своим первоначальным размером. В то же время на его конце вспыхнул серый свет, и появилась серая змеиная голова с большим мясистым наростом. Змеиная голова открыла пасть и выпустила облако густого серого тумана, который превратился в 4 или 5 грозных серых питонов. Тело змеи было покрыто чешуей, на которой было бесчисленное множество серых узоров, что придавало ей довольно ужасающий вид, и она высвободила бескрайнее пространство разъедающих сил закона, которые ударили по белой сети. Разъедающие силы закона мгновенно начали быстро уничтожать сеть, и вскоре на ней появилось несколько больших дыр. Остальные золотые бессмертные были в восторге, увидев это, и пролетели сквозь эти дыры в сети, чтобы продолжить движение к каменным колоннам. Цитянься сложил ручную печать, и грозные серые питоны внезапно слились в одного гигантского питона длиной более 300 метров, а затем устремились вниз, чтобы с большей силой ударить по белому световому барьеру вокруг каменных колонн. Раздался оглушительный грохот, белый световой барьер слегка заколебался, а затем немедленно вернулся в нормальное состояние. Цитянься слегка опешил, увидев это. Они уже атаковали этот белый световой барьер раньше, но тогда он не был таким прочным. Сразу же после этого прибыли и атаки всех остальных. 3 золотых летающих меча выстрелили из тел троицы Ауян Куйшаня, и они мгновенно превратились в 3 гигантских золотых меча, излучающих ослепительный золотой свет. Все узоры на летающих мечах начали ярко светиться, и в золотом свете танцевало бесчисленное множество золотых рун. Каждый из 3 даосов, до пылающего дракона, извергнул полный рот кровавой эссенции, затем сложил ручную печать, и золотой свет, излучаемый 3 гигантскими мечами, стал еще ярче, когда они слились в один золотой меч длиной 1000 метров. Объединив усилия, 3 даоса подняли огромный золотой меч, прежде чем обрушить его на белый световой барьер. Тем временем пожилая женщина подняла руку, и 2 золотых посоха снова выстрелили в воздух, превратившись в пару золотых драконов длиной в несколько сотен метров каждый. В то же время из ее рукава вылетели 2 шара красного света, содержащие пару красных браслетов, которые в мгновение ока обхватили шеи 2 золотых драконов. На телах золотых драконов мгновенно вспыхнуло багровое пламя, превратив их в пару огненных драконов, и их аура также резко возросла, когда они набросились на белый световой барьер. Сразу же после этого по всей долине разнесся отчетливый крик журавля. С небес спустился палящий шар, содержащий огненно-красную птицу размером в несколько сотен метров. На ее голове была огненная корона, придавая ей царственное величие и делая ее похожей на легендарную красную птицу. Огненная птица взмахнула своими грозными когтями, выпуская струи алого ци-меча, которые также устремились прямо к белому световому барьеру. В то же время рядом с огненной птицей в мгновение ока появилось гигантское синее колесо размером более 300 метров, которое сразу же начало быстро вращаться. Над гигантским колесом появились вспышки сияющего синего света, которые затем превратились в многочисленные синие ледяные шипы, заполнившие все окружающее пространство в радиусе нескольких сотен метров. Вокруг всех ледяных шипов кружились намеки на силы закона, и в следующее мгновение все они также полетели к белому световому барьеру, словно выпущенные из арбалетов. Алая огненная птица и гигантское синее колесо управлялись никем иным, как Даосом Хуянем и Юнни, соответственно. Глава 485. Неожиданность. Вслед за алой красной птицей и гигантским синим колесом появились массивная белая печать, лазурный нефритовый браслет и багровый шарик, которые летели по воздуху с разных сторон. 3 других золотых бессмертных секты, падающей зари, также обрушили собственные атаки, и, конечно же, все они были направлены на белый световой барьер. Было ясно, что все были полны решимости убить Ся Цзиньханя, и этот шквал атак был значительно более грозным, чем тот, что был обрушен на ограничение у входа во дворец высшего зенита. Раздалась серия оглушительных ударов, белый световой барьер деформировался и яростно дрожал, а духовный свет на его поверхности быстро угасал. Однако, по какой-то причине, он стал в несколько раз прочнее, чем прежде, и не проявлял никаких признаков разрушения.
Более того, на световом барьере появилось бесчисленное множество белых рун, и когда эти руны начали вспыхивать, бесчисленные частицы духовного света сошлись внутри окружающего духовного домена, прежде чем хлынуть в световой барьер, и духовный свет, излучаемый им, начал быстро восстанавливаться. Увидев это, все снова изменились в лице, а Ци Тянься слегка нахмурился и сложил ручную печать, после чего гигантский серый питон бросился вперед, прежде чем несколько раз обернуться вокруг белого светового барьера. На его теле появилось бесчисленное множество серых рун, и облако серого тумана, похожего на жидкость, хлынули наружу, окутывая весь белый световой барьер. Из-за разъедающего действия серого тумана восстановление светового барьера не остановилось, но скорость эрозии значительно отставала от скорости восстановления, поэтому пагубное воздействие было практически незначительным. В глазах Ци Тянься появилось выражение нетерпения, и он уже собирался призвать всех снова атаковать, как вдруг из-под земли раздался оглушительный грохот. Сразу же после этого бесчисленные осколки льда разлетелись во всех направлениях, когда в воздух взмыл гигантский золотой жук размером в несколько сотен метров. Ци Тянься слегка опешил, увидев золотого жука, который расправил лапы, чтобы ухватиться за белый световой барьер, прежде чем начать яростно кромсать его своими острыми когтями. Гигантский серый питон был мгновенно разрезан на несколько частей золотым жуком, и его тело распалось на грозное облако серого тумана посреди мучительного крика. Ци Тянься был поражен, увидев это. Несмотря на то, что серый питон был образован из серого тумана, он был пронизан его нитями закона, поэтому обладал такой же структурной целостностью, как и обычное бессмертное сокровище, но золотой жук с легкостью разорвал его на части. Все остальные также были полностью ошеломлены, и они понятия не имели, был ли этот золотой жук другом или врагом, но глаза Фэн Тяньду слегка загорелись, когда он заметил золотого жука, все еще сражающегося с белым духом домена. Золотой жук не обращал внимания ни на одного из присутствующих золотых бессмертных, когда широко открыл пасть, и из нее выскочила пара острых зубов, похожих на косы. Эти два зуба отличались от остальных его золотых зубов тем, что их окраска была гораздо светлее, а сами они были слегка полупрозрачными. Золотой жук с яростной силой вгрызся в белый световой барьер, и его два острых клыка смогли с легкостью проделать в барьере пару длинных прорезей, хотя он сумел выдержать такой свирепый шквал атак от других золотых бессмертных. Сразу же после этого белый световой барьер взорвался с глухим стуком, обнажив 5 каменных колонн внутри. Колонны были покрыты бесчисленным множеством сложных белых узоров, которые простирались до самой земли, где они переплетались, образуя чрезвычайно сложную белую формацию. В этот момент Ся Цзиньхань сидел в центре формации, и он был так же ошеломлен, как и все остальные. «Как ты смеешь использовать свой лед, чтобы заморозить меня?» Закричал золотой жук голосом маленькой девочки, а затем бросился прямо на Ся Цзиньханя в виде шара золотого света. Это бессмертный золотой пожиратель. Но это невозможно. В глазах Ся Цзиньханя мелькнуло недоумение, и он остался сидеть, сложив ручную печать. Белая формация вокруг него мгновенно начала ярко светиться, когда появилась толстая полоса белого света, которая мгновенно превратилась в острый меч, выстреливший вперед, как молния, чтобы ударить по шару золотого света. Раздался громкий ляск, когда шар золотого света был отброшен, и он исчез, обнажив золотого жука, кувыркающегося в воздухе. Однако, после того, как золотой жук пришел в себя, выяснилось, что на его золотом панцире появилась лишь слабая белая отметина. В следующее мгновение золотой жук начал быстро уменьшаться, сократившись до размеров жернова, после чего снова бросился на Ся Цзиньханя, на этот раз достигнув скорости вдвое большей, чем во время предыдущей атаки. Однако, как только он приблизился к каменным колоннам, формация на земле снова засветилась, и еще одна полоса света меча выстрелила вперед, чтобы безошибочно поразить его, снова отправив в полет. Золотой жук все больше приходил в ярость, и он уже собирался снова полететь вперед, как вдруг остановился и посмотрел в определенном направлении, после чего резко исчез с места. Ся Цзиньхань был несколько озадачен, увидев это, и прежде чем он успел что-либо сделать, Ци Тянься и остальные спустились с неба, чтобы окружить его и 5 каменных колонн. Все посмотрели на то место, где только что был золотой жук, и в их глазах мелькнуло недоумение, но они быстро переключили свое внимание обратно на Ся Цзиньханя. Похоже, что даже небеса на нашей стороне. Тебе следует сдаться и принять свою судьбу, мастер дворца Ся. Объявил Ци Тянься, сложив ручную печать, и его серый нефритовый скипетр мгновенно начал ярко светиться, выпуская облако густого серого тумана. Вокруг серого скипетра появился гигантский серый дракон, который с грозной силой набросился на Ся Цзиньханя. Все остальные золотые бессмертные также атаковали Ся Цзиньханя со всех сторон своими бессмертными сокровищами, и в ответ Ся Цзиньхань начал читать заклинание, быстро щелкая пальцами по воздуху, отправляя цепочку печатей заклинания в 5 каменных колонн вокруг него.
Атаки, выпущенные Цитянсия и остальными, только-только приблизились к каменным колоннам, когда белая формация на земле начала быстро вращаться, и из формации во всех направлениях выстрелило около дюжины толстых лучей белого света. Раздалась серия оглушительных ударов, все приближающиеся атаки были отбиты или сдержаны, и ни одна из них не смогла проскользнуть сквозь щели, к большому разочарованию окружающих золотых бессмертных. Наблюдая за белой формацией сверху, золотые бессмертные подумали, что Ся Цзиньхань активно контролирует формацию, чтобы отразить золотого жука, но, похоже, это было не так. Вместо этого формация обладала способностью чувствовать атаки и реагировать соответствующим образом. Прямо в этот момент свет, излучаемый формацией, внезапно начал беспорядочно колебаться по яркости, в то время как узоры на 5 каменных колоннах быстро становились ярче. Из 5 каменных колонн вырвался сияющий белый свет, который затем сошелся, образуя толстый столб белого света, устремившийся прямо в небеса. Весь белый духовный домен содрогнулся, когда бесчисленные частицы духовного света сошлись со всех сторон, в то время как столб белого света становился все ярче и ярче. Внутри столпа белого света в мгновение появилось 7 или 8 шаров белого света, которые начали быстро расширяться. Увидев это, Фэн Тяньду слегка изменился в лице, и он поспешно закричал: «Остановите его! Он собирается создать еще одного духа домена. Вы должны уничтожить эти каменные колонны». Немедленно, хотя он и мог противостоять этому грозному духу, он не смог бы полностью уничтожить его в ближайшее время, и если бы было создано еще больше духов домена, все бы оказались в очень сложной ситуации. Услышав неотложный призыв Фэн Тяньду, Цитянся и остальные поспешно призвали широкий спектр бессмертных сокровищ и высококачественных талисманов, чтобы атаковать 5 каменных колонн, но Ся Цзиньхань лишь сложил ручную печать с злорадной ухмылкой на лице. Белая формация на мгновение вспыхнула, прежде чем выпустить еще несколько десятков лучей белого света, чтобы снова сдержать все приближающиеся атаки. В глазах Цитянся появилось выражение нетерпения, и он открыл рот, чтобы извергнуть шар кровяной эссенции, который исчез в его сером нефритовом скипетре. Скипетр немедленно начал ярко светиться, и змеиная голова на его конце отделилась от остальной части скипетра и вылетела, чтобы превратиться в гигантскую серую змеиную голову. Змеиная голова открыла свою огромную пасть, чтобы поглотить белый свет, стоящий на ее пути, и, устранив препятствие, нефритовый скипетр смог полететь вперед полосой серого света, появившись перед одной из каменных колонн в мгновение ока. В следующий момент нефритовый скипетр превратился в гигантский серый клинок, край которого был покрыт бесчисленным множеством серых рун. Клинок излучал вспышку интенсивно разъедающей силы закона, когда с грозной силой ударил по белой каменной колонне, и в глазах Ся Цзиньханя мелькнуло удивление, но он не попытался остановить атаку. Серый клинок яростно взорвался, как волна, разбивающаяся о скалы, и нефритовый скипетр снова появился, но духовный свет на его поверхности значительно потускнел, и он был отброшен в воздух. Что касается каменной колонны, то она лишь слегка покачнулась, прежде чем немедленно снова стабилизироваться. «Невозможно!» — воскликнул Цитянся. Это не выглядело как очень впечатляющая трансформация нефритового скипетра, но на самом деле это была его самая мощная атакующая форма, но она даже не оставила след на каменной колонне. Каменные колонны были необычайно прочными, и неудивительно, что Ся Цзиньхань совсем не беспокоился о них. В то же время с другой стороны раздался оглушительный грохот. Как оказалось, из золотого посоха пожилой женщины вырвалась тонкая полоса золотого света, похожая на лезвие, и ей каким-то образом удалось обойти белую формацию, чтобы ударить по другой каменной колонне. Однако, как и прежде, эта колонна также лишь слегка покачнулась, прежде чем снова стабилизироваться, и осталась совершенно невредимой. Увидев это, пожилая женщина и Цитянся обменялись взглядами, и оба смогли увидеть собственное удивление, отраженное в глазах друг друга. На лице Ся Цзиньханя появилась холодная ухмылка, когда он продолжил складывать ручные печати, и свет, излучаемый белой формацией, становился все ярче и ярче, в то время как полосы белого света сходились со всех сторон духовного домена, прежде чем хлынуть в шары света внутри столпа белого света. Из шаров света начали прорастать конечности и головы, и на лице Ся Цзиньханя появилось восторженное выражение, когда он увидел это, и начал складывать ручные печати еще усерднее. Именно в этот момент события приняли совершенно неожиданный поворот. Друзья, эти главы, когда абсолютная защита рушится от одного незаметного жука. Сяо Диньхань зажат одновременно в 4 духовных доменах – тьма, разложение и двойной огонь. Его ледяной закон выживает не потому что мощнее, а потому что замораживает саму циркуляцию враждебной энергии на микроуровне, лишает атаки топлива, прежде чем та достигает цели.
Фэн Тянду наносит идеальный смертельный удар. Плоть уничтожена, но настоящее тело уже телепортировалось, пока двойник изо льда рассыпался снегом. Маневр сработал безупречно. Ответный ход. Из-под земли вырываются 5 белых колонн, которые не просто блокируют чужие домены, а агрессивно выкачивают силу из самой структуры пространства. Из столба света появляется 30-метровый ледяной гигант, в чьей ауре замерзают лучшие артефакты противников. Мечи, разъедающий туман, все вязнет и останавливается. Враги бьются головой об абсолютную стену, пока не иссякнет ци. Математически гарантированная победа. И тут вмешивается полнейший хаос. Золотой жук. Физиология этого существа позволяет пожирать саму структуру барьера, минуя концепцию духовной защиты. Брешь закрылась, жук исчез, но герметичность системы уже нарушена. А внутри столба Сяо Гернхань уже формирует армию из 7 новых ледяных гигантов. Петля затягивается окончательно. Готовлю продолжение.